лице изображалось смятение. К сердцу своему он прижимал поспешно руку, как бы его, смиряя муку. Картуз изношенный сымал, смущенных глаз не подымал, пришел с толокой. Остров малый на взморье виден. Иногда причалит с неводом туда рыбак на ловле запоздалый. И бедный ужин свой варит. Или чиновник посетит, гуляя в лодке в воскресенье, пустынный остров. Не взросло там ни пылинки. Наводнение туда и Грая занесло, домишкой ветхий. Над водою остался он, как черный куст. Его прошедшую весною свезли на барке. Был он пуст и весь разрушен. У порога нашли безумца моего. И тут же хладный труп его похоронили. Ради Бога. Ради Бога.